Чи запрацює економічний пакет реформ від кабінету міністрів Арсенія Яценюка? Провади та перепони їх втілення. Продовжуємо розмову з радником прем'єр-міністра Олександром Кіршем. Пане Олександре, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії. Отже, давайте почнемо з того. Скажіть, ось, наприклад, у Харкові повалення після повалення Леніна, якось люди відчули можливо якісь зміни, можливо, подих реформ? Чи все так і залишилося як було при Януковичі, але просто вже без нього? Що скажете? Ну в будь-якому случаї тому, що повалили Леніна, а потому что поменялось правительство. Пришло правительство, как они сами себя называют, камикадзе, проводить непопулярные реформы, с помощью которых все-таки можно удержать экономику в период кризиса, в период войны. Пока что действительно держится, держится чудом. И, безусловно, в этом есть и роль премьер-министра, который показывает себя кризисным менеджером на уровне. Как бы ни было плохо людям, все-таки большинство харьковчан понимает, в кризисное военное время могло бы быть еще хуже. С моей точки зрения, экономика в надежности руках ну, а в настроях людей это оптимистичнейший настрой э, люди понимают что худшее уже все-таки позади что война пошла к концу что харьков грубо говоря бомбить не будет никто І що, в общем-то, в мирне время пора займатися економікою, потому що Когда з економіка будет все в порядку, то страна будет не распадаться, а наоборот склеюватися, Наоборот, соседи захотять к нам. Поэтому все зависит від економіки. Пане Олесандре, ось давайте підемо по конкретиці. Ви відома фахівець саме з податкових питань. Як ви оцінюєте ось той пакет податкових новацій, який запропонував уряд? Бо вже в парламенті його і встигли критикувати і називали його ультиматумом Яка ваша оцінка? Я считаю, давно пора, і в целом. поддерживаю практически все, за исключением некоторых отдельных неудачных формулировок. Но, в принципе, давно пора было сокращать количество налогов, давно пора было убирать те налоги, по которым администрирование обходится дороже, чем те суммы, которые собираются. Так. Давно было облегчать условия для малого бизнеса необходимо. И поэтому то, что собираются уменьшить ставки единого налога и расширить возможные пределы для единоналожников, это очень хорошо. В общем-то, наконец-то отказались от популизма, когда ставки налоговые снижались, а абсолютные цифры, которые нужно было собрать по налогам, росли. Скажем, налог на прибыль снизились с 25 до 18, но при этом собрать нужно больше. Чего этим добивались? Того, что налогообложение уходило из легальной сферы в нелегальную, когда формально ставки вроде снизились, а на говорят, а вы все равно собираете больше. Сейчас этой попсы нет, пошли по пути упрощения, по пути э, прозрачности, другой дороги нет. Если налогообложение будет простым и прозрачным, э, будут платить все, даже те, кто не хочет, с другой стороны, не будет той мутной водички, на которой сейчас готовы поживиться налоговики и сейчас свою рыбку. Пан Александр, вот скажите, чему полегшение администрирования податков, оно было и залишается такой проблемой, это как-то сложно сделать технично, но как это можно пояснить, чтобы было понятно, ну, максимально а администрирование это самое главное. Да. Сами по себе налоговые ставки не настолько высоки, по крайней мере в Европе, еще выше, особенно в так называемых цивилизованных странах. Там они совсем заоблачные, другое дело, что у нас уровень жизни не такой, как в Европе, и что к украинским налогам нужно подходить с учетом украинской ментальности. Поэтому мы и говорим, что ставка единого налога должна быть 2% плюс НДС или 4% без НДС, то есть даже ниже, чем сейчас. Правительство с этим согласно и даже готово отменить все проверки единоналожников вот, на какое-то время, с тем, чтобы им дали поработать, потому что единый налог это сегодня и дешевые товары, и занятость населения, и, в общем-то, как ни странно, большие налоги в процентах, чем то, что платят большие предприятия. Почему? А потому что все зависит от администрирования. И когда администрирование кому-то мягкое, а кому-то жесткое, да. то легче тем, кто может себя защитить. Конечно, гигантам защитить себя легче, чем маленьким единоналожникам. Поэтому они и платят. Больше. Но кроме того, они платят больше просто в благодарность за простоту, за то, что им не нужно держать штат огромный бухгалтеров, за то, что не будет столько проверок, и за то, что в то время, когда все зависит от администрирования, им относительно легко. Вот посмотрите сами, в кодексе огромное количество статей. Все друг другу противоречит. Единой логики нет. Больше того, есть два пункта, в которых сказано, что налоговые разъяснения, если они не обобщающие, а индивидуальные, действуют только для тех, кому они адресованы. То есть, грубо говоря, не вы это разъяснение заказывали, не вам его и танцевать, чистейшие коррупционные пункты. Я надеюсь, правительство будет инициировать их отмену. И я думаю, что в Новый год мы уже войдем без этих коррупционных пунктов, когда законодательство будет для всех равным, и когда не будет ситуации, что малые и средние на едином платят даже больше, чем крупные. Все-таки малые и средние должны обеспечивать занятость и дешевые товары, понимаете, решать социальные задачи. А налоги больше должны идти от гигантов. Пане Олександре, ось проблема выхода бизнесу так стени. чи отримав какие якісь можливо, чіткі сигнали, що це выгодно, що це варто робити? Да, да, є такі сигнали, потому что тут главное невероятно высокая ставка единого социального взноса да. в районе 35%. в зависимости от видов деятельности и производственных э, рисков она может быть больше, может быть меньше, в зависимости от того, э, как часто в той или иной деятельности могут возникать несчастные случаи. Так вот эту ставку собирается снизить с понижающим коэффициентом 0,4, то есть примерно до 15-16% в части зарплаты сверх двух минимальных. Это значит, что сверх двух минимальных уже цена вопроса будет не процентов 35, а процентов 15-16, а ради этих процентов люди уже не будут оформлять все на шефа, а сами терять трудовые и пенсионные права, получать от него зарплату в конвертах. Здесь есть и другая сторона. До сих пор действует бандитское правило, я надеюсь, что его отменят, что Сверх 21 тысячи вообще не уплачивается единый социальный взнос. Скажем, заработал олигарх честным трудом миллион, да. с 21 тысячи заплатил все, что положено, а с остальных 979 не платят ничего. То есть бомж платит больше, чем олигарх. Я надеюсь, это правило отменят, потому что пока оно есть, то зарплату оформляют не на себя, а на того, у кого и так, сверх 21 тысячи. Да. А он потом раздает. Это не порядок, и я надеюсь, здесь отменят. Заодно будет источник для роста пенсии. Ну, правильно. Зорість використання і бюджетних коштів та знов ж таки тих самих податків, тому що в принципі податки ж готові сплачувати так, коли є довіра до їх використання. Так, да, так, да, так. Да. бізнес не хоче заганяти родину в угол. Да. Бізнес розуміє, що якщо родина буде в вугле, вона так гризнеться, що мало не покажеться. Готове платити, лише би було звісно сколько, щоб все було не запутано, щоб все було прозрачно, і щоб не мінялося, ради бога заднім числом через налогове роз'яснення. Чому тоді ця інформація досі є такою, ну в закритою багато в чому? Понимаете, кому-то нужна мутная водичка, чтобы все менялось задним числом, чтобы разъяснение носили индивидуальный характер, чтобы все было так запутано, что как ни старайся, все равно одно соблюдешь, другое нарушишь. Вот в Прибалтике, там газета о налоговых новостях, четыре страницы формата пионерской правды. И то им еще не хватает новостей, там еще в конце идут эстонские анекдоты. Понимаете, а мы издаем журнал каждую неделю, около ста страниц, и еще нет проблемы, где взять информацию. А есть проблема, куда деть личную. То есть, огромный массив информации. А у них четыре страницы в месяц, и им хватает. То есть просто искусственная запутанность, а собирают от этого не больше. Собирают даже меньше, чем при Балтике. Ну вот до темы тендерной мафии. Вона, я так и залишилась такой же непереможной. Что вы можно сказать из этого вопроса? Я думаю, что непобедимой мафии нет. И если у правительства действительно будет желание победить мафию вообще, и тендерную в том числе, и парламент не будет мешать, то таки победим. Я в этом практически уверен. Больше того, ее при желании можно победить уже к 2015 году. Так, и на остаток, ось на мытнице, чи бывают какие-то и чи, взагалі, чи усі схемы там ныне не в действии? на таможне медленнее, чем хотелось бы. Вот, скажем, когда вводили НДС на лекарства, нужно было додуматься в разгар войны ввести НДС на лекарства. Лекарства месяц лежали на таможне до выяснения, как же их растамаживать, под 7% или под 20%. Раненым нужны лекарства, а они месяц лежали на таможне, потому что законодатель и таможни не могли договориться, какая ставка. Это, конечно, беспредел. Думаю, что и на таможне тоже постепенно будет наводиться порядок. Понимаете, если во всей стране будет порядок, то и на таможне в том числе была бы на это воля правительства. И вот на такие э, оптимистичные новости мы ставим на этом крапку. Дякую, что вы звертали нашу Все так, Дякую за разговор.